Сейчас мы не сделаем, не внесем, и хотя бы на повестку дня профинансируем удаление этих деревьев, то, естественно, они будут стоять на следующий год. Тут уже первое, то есть июнь месяц, 1 сентября люди пойдут в школу. Надо как-то убрать, найти, изыскать эти деньги, вы что, вы сначала вы да. Да. Я там планируется удаление 143 деревьев Я буду рад, если а там пойдет это список послуж... вы сказали там... 8-10 деревьев, которые стоят в плотную и начинают подрывать Я слышу, Подойдите, пожалуйста, к Андрею Петровичу, который будет сейчас готовить нам список, в который мы выделили деньги. 100 тысяч гривен на удаление этих деревьев. Я слышал. Но и, пожалуйста, подойдите нет. к нему и узнайте, есть ли там ваши деревья. Если их нет, мы на ближайшей сессии выделим на это. Вот, если их нет, мы опять в ближайшей сессии.

Бананы. Да, Понимаете? Чтобы рассказала, Ну что сделал? Да. Сделала, да? да. Куда обратились. Когда как... стучали? Сколько заявок, Сколько стучали. Сказали, не сказали. Что для вас нет. А не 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 Зачем это заслушивать? Здесь это первое, что а второе, что не Нет, так это же не, не а, Светлана Евгеньевна а, лично. Профильные В за... прошлый может год, я вам может скажу, может грант До сих пор не реализован. Почему это неинтересно? Вот заслушайте информацию по реализации грантов, пожалуйста. Реализацию? привлечению? я просто не вопрос неинтересный. Правильно депутат говорит? Все остальные города очень активно этим вопросом и эту тему используют. А мы считаем, что она неинтересна. У нас на счетах лежит 2 миллиона долларов. Переведите и сравните контрактами. Нереализуемые с прошлого года. Я, это Процесс очень интересно. И вы много интересного услышите, почему не реализовывались они. Я хочу да. Увидите ну, а процедуры, хорошо. вам расскажут, в каком состоянии сейчас а, реализация этого ну, да, ну, да, Сейчас Ну, 3 на 3, да? Понятно. Что Ну, сейчас 4? Что 4? да, 4? Что 4? 4? Что 4? Что Что

Тяжело сейчас работать нашим предприятиям э, в ситуации, когда вступил закон или закон про публичные закупили, э, поширился с 5 мая на Донецкую Масскую область. И работа продолжается. Э,